Пилотам российского МЧС удалось защитить от огня населенный пункт в Португалии, недалеко от испанской границы. Пламя от лесного пожара едва не перекинулось на жилые дома и национальный парк. На помощь наземным службам в зону бедствия вылетел наш самолет-амфибия Б-200. С воздуха удалось ликвидировать очаг возгорания на площади в 200 гектаров. Помню, российская авиагруппа прибыла в Португалию по просьбе властей этой страны. Там бушует сразу несколько крупных лесных пожаров. Самая сложная ситуация на острове Мадейра, а также на севере, рядом с испанской Галисией, где пламя пока не удается взять под контроль.